Насправді більшість часу літнього ви проводите з родиною у Монако. На які концертах були цього літа? Стінга, Рамазоці, мадони. Всі такі саме хітові, хітові не пропускаю, так як у мене мама музикант, Я закінчила, у мене є музикальне образування, і сама я вмію піти, пою. Колись ви світло намріяли мріяли про кар'єру співачки. Я навіть випущений диск. Ви з капіталом вашого батька і вашим могли б стати відомою співачкою. Чому далі не пішли? Не зняли кліпи на якісь пісні? У мене є кліп. Катя кліп, я записала на ювілей моєї папу. Пою, я разносторонняя, я умею играть на фортепиано, я занимаюсь э, бизнесом, но больше всего, чем я занимаюсь в жизни, это моими детьми. Так, наверное, мне суждено быть больше мамой. Хотя вот Александр Пономарев мне сказал на день рождения у Оксаны Марченко. Он сказал, Светлана, это очень большой грех, так петь и не петь. Чи спевали песень Ведоми виконавцы на твоих днях народжения Пусть твий батько Григорий сначала, Нещедавно расследов на Як гучно святкували день народжения в Монако Он подарил тебе коштовный автомобиль На этом дне, день рождения в Монте-Карло У меня присутствовали Игорь и Ольга Крутые И Игорь просто чисто как по-дружески Спел где-то там полчаса 40 минут для для моих гостей Для себя оторвался и спел песни Также я пела песни На днях рождения всех своих близких Если это им интересно, я с удовольствием пою Я спела 15 лет назад на юбилей дедушки песню, спела своему дяде. Сейчас у меня два сюрприза, очень больших. У меня 18-летие моего сына, подумай, какой сюрприз, и юбилей моего мужа. Будут новые песни и новые клипы. Эти клипы показывают выключно на днях народжения. чего не выпускают в великую ротацию? Вы бы стали всей Украине спевачкой. Эти гастроли, это все, знаешь, такая жизнь, она какая-то мутная для меня. Я люблю чистую жизнь.